проповедь будет. Я сегодня хочу проповедовать о страсти, о ревности, высвобождая Божью ревность через нас. Господь, именем Иисуса, мы благодарим Тебя за сегодняшний день еще раз. Спасибо, что Ты служишь нам. Спасибо, что Ты привел нас сюда. Дух Божий, дыши на нас сегодня. Служи каждому человеку. И пусть Твоя рука, Господь, будет над Твоим рабом. Положи Твою руку на меня сегодня. Чтобы Твое слово было зазвучно Твоим сердцем. И чтобы люди Твои, Господь, могли принять это слово и использовать его для изменения своих обстоятельств. Во имя Иисуса. И весь народ Божий скажет. Хочу молиться, если у вас проблема с печенью, ложите руку на себя, пожалуйста. Бог исцеляет вас. Если у вас также проблема с мышцами, ноги, нервы, мышцы, положите руку также на себя. Проблема в колене, также Господь исцеляет вас. Исайя 9 глава, 6-7 стихи. В этом месте Писания мы видим четко, Проходите сюда. Кто-нибудь провожайте их, а? Ребята, чего вы сидите? Помогите мне проводить людей сюда. Не надо туда, надо сюда. Emmanuel, you must know people you are sitting beside my wife and beside other pastors. You don't know who they are. What about if they have gone? That's why. It's too late. It's already sitting. Значит, Исайя 9 глава, 6-7 стихи. В этом месте Писания четко видно, за что Бог переживает. Четко видна Божью ревность. И эта ревность, она захватывает меня. И эта ревность, она должна захватывать каждого из нас. Истина заключается, друзья мои, в том, что каждого из нас Бог создал страстным человеком. Всех нас Бог создал со страстью определенной. Бог дал нам ревность с самого начала. Никто не родился без страсти. Мы все имеем страсть. Но вопрос заключается в том, на что мы тратим эту страсть. На что мы вытрачиваем и стращиваем ревность, которую Господь дал нам. Но у меня вопрос. Ради чего Господь Бог сотворил всех нас страстью, ревностью? Ради чего Он творил человека с ревностью? Просто ради того, чтобы мы эту ревность использовали, чтобы погулять, курили, пили, веселились и так и погубили себя. Ведь так и происходит. Весь мир себя губит, потому что они не туда тратят свою ревность. Посмотрите на все люди, которые пьют, алкоголики и так далее. Что привело к этому? Ревность, страсть. Но страсть не к тому, не туда, куда надо. Страсть к алкоголю делает алкоголика. Страсть к сексу, плоти делает развода, блудника, бабника. Страсть к деньгам делает человека зависимым от денег, похоти плоти, оши, гордость житейская. Страсть к тому, чтобы быть что-то, высвобождая народ спонтанно. И тюрьмы наполнены. Убийцы, люди. Но разве Бог сотворил нас со страстью? Разве Бог дал нам страсть для этих вещей? Это вам задаю вопрос вам. К чему тогда? Зачем Бог предусмотрел, чтобы у людей были страсти, у людей все? Зачем Он дал нам эти страсти? К чему эта страсть? Если не к алкоголю, не к плоти, не для гордости, не для тщеславия, тогда что-то должно быть у него на сердце.
Какая-то должна быть у него задумка. Какая же это Божья задумка? Одно из немногих мест Писаний, где Господь говорит нам, за что есть задумка Божья относительно ревности. И почему Он дал нам ревность и заделал нас ревностными людьми. Одно из немногих мест Писаний, где речь идет о ревности в Библии. Это то, что я хочу, чтобы мы с вами сейчас читали. Это Исайя 9, 6 и 7 стих. Здесь говорится: ибо младенец родился нам, то есть наш Бог Иисус, сын дан нам, владычество на раменах Его, и нарекут имя Ему чудный. То есть Иисус пришел, родился нам, и Он будет чудным, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. И дальше говорится: у Него будет владычество. И это владычество, умножению этого владычества Его и мира Его не будет предела на престоле Давида и в царстве Его, чтобы Ему утвердить это царство или это владычество Его и крепости Его судом и правдой отныне до века. Вот о чем ревность Бога. Даже Иисуса послал сюда на землю ради этого. Ради чего? Ревность о размножении владычества Бога. А каким образом мы видим владычество Его? В чем заключается Его владычество? Размножение Его владычества, что это обозначает? Это значит умножению. Он говорит, суд Его, праведности Его, мира Его. Там, где суд, справедливость, там мы видим Царство Божие. Там, где Царство Божие, там обязательно любовь, справедливость, мир, праведность, суд, справедливость. Там, куда приходит праведность, Царство Божие, туда приходит порядок, туда приходит уважение, туда приходит любовь друг к другу, доброта. Вот об этом царстве у Бога есть ревность. И эта ревность побудила Бога послать сюда на землю Его единородного Сына, чтобы утвердить царство Его, утвердить праведность Его на этой земле, чтобы эта земля начала быть похожей на Царство Божие, чтобы здесь уменьшились слезы, потому что написано, что в царстве Его там слез нет. Там написано, что страдания нет, боли нет. Чтобы здесь тоже так стало, как там. Чтобы поменьше здесь боли было, чтобы здесь поменьше слез было, поменьше предательства было, поменьше ненависти было, поменьше воровства, убийства было. Вот эта ревность побудила Иисуса оставить Его царство, оставить небо и прийти сюда, отдать свою жизнь, чтобы земля от чуть-чуть вкусила, как хорошо можно жить, когда Царство Божье близко. Он принес царство, и у него была ревность, чтобы это царство умножилось. Об этом и речь. Умножению царства Его, то есть порядок Его, суд Его и мира. Мир, царство Его это мир. Чтобы не было предела умножению этого царства. Чтобы Ему, Иисусу, утвердить это царство и укрепить это царство чем? Судом. Чтобы суд был. Чтобы суд был на земле. Чтобы люди не угнетали слабых. Чтобы люди не издевались над бедными. Чтобы суд был. Чтобы сильные не были только люди, у кого деньги есть. Чтобы суд торжествовал. Чтобы мир был у людей. Чтобы люди не угнетали один другого. И правдою, чтобы правда царилась на земле. Правда, истина, праведность, чтобы была. Чтобы люди жили честно. Отныне и до века. Вот ревность у Бога такая ревность. Бог переживает, что здесь все так плохо. Поэтому послал Сына Своего Единородного,
Чтобы помочь людям вкусить чуть-чуть неба. Чуть-чуть неба. Поэтому он говорит, да придет царство твое. Так как там хорошо, чтобы оно сюда пришло, сюда, чтобы здесь тоже стало так хорошо. Сюда на землю, как на небе. Но чем это все осуществится? Как это все совершится? В конце этого стиха, да, написано, ревность Господа Саваофа соделает это. Как придет умножение царства его? Ревность Господа Саваофа. Каким образом придет мир его по всей земле? Только через ревность. Как придет справедливость среди людьми, суд, порядок, доброта, любовь? Кто-то должен иметь эту ревность. Кто-то должен завладеть этой ревностью. Кто-то должен быть поглощен. Ревность за порядок. Кто-то должен быть поглощен ревностью за того, чтобы люди любили друг друга. Кто-то должен быть поглощен ревностью, чтобы преступности уменьшились или прекращались. Кто-то должен зажегся этой ревностью. Если никто не будет поглощаться и зажечься этой ревностью, то никто эти беспорядок не сможет остановить. И никто порядок не принесет. Ревность – это то, что побуждает нас действовать. Ревность – это то, что побуждает нас переживать за дело. Ревность – это то, что побуждает нас не остаться бездельным. Ревность – это то, что нас поднимает по ночам. Ревность – это то, что нас не позволяет быть равнодушными. Ревность – это то, благодаря чему мы хотим что-то делать, хотим что-то изменить, хотим что-то положительно принести в общество. Если у тебя есть ревность, ты не можешь спать спокойно. Если у тебя есть ревность, ты не можешь закрыть глаза, пока все рушится вокруг тебя. Если у тебя есть ревность, тебе хочется что-то делать. Ты не можешь быть равнодушным больше, когда есть ревность. Если у тебя есть ревность, ты не можешь терпеть беспорядок. Если у тебя есть ревность, тебе надо что-то делать, чтобы изменить вещи к лучшему. И Бог говорит, хотя Иисус принес Царство Божье и пожелал, чтобы это Царство размножалось по всей земле, Он также дал нам условия. Это Царство распространится по всей земле только через людей, которые уже вкусили это Царство, верующие. Об этом мы читаем в Псалом 109, там же есть у вас, в этом конспекте. 109 Псалом, 1-3 стихи. Там написано, что Бог говорит Иисусу, садись одесную мою, да? Одесную меня. И я поставлю, покорю всех врагов твоих под ног твоих, так? И так говорится также там, что в день силы твоей, что народ твой будет готов. Благолепие святыни. Но в оригинале там написано день силы твой. Народ твой будет иметь желание, ревность. Будет готов. Он захочет проявить ревность. У него будет желание что-то делать. Вот день силы Иисуса, что это значит? День силы Господа, это в день, когда Он сам принес уже это царство. Иисус уже принес царство. Он уже принес силу его сюда. То есть все, что необходимо делать, чтобы иметь мир, покой, справедливость на земле, все есть. Человечество может иметь справедливость на земле. Человечество может иметь мир, радость, любовь на земле. Но вы знаете, чего не хватает? Не хватает из среди народа Божьего, из Сиона, из церкви, из людей, которые уже вкусили эту благодать царства его. Не хватает среди нас ревностных людей,
которые бы переживали за то, чтобы мир Божий наполнил этот весь мир. Не хватает ревностных людей, у кого была бы ревность на то, чтобы остановить, допустим, преступность. Не хватает людей, у кого была бы такая ревность, чтобы утвердить справедливость Божию по всей земле. Вот, ревность Господа Саваофа может только осуществить любое поставленное задание. И, братья и сестры, об этом я хочу вам сегодня проповедовать. Бог сотворил вас с определенной ревностью, страстью. Мессия есть люди страсти. Если вы посмотрите и зададите себе сейчас вопрос, как вы обнаружите, что у вас есть определенная страсть, на что-то есть страсть. Но большинство своем, многие из нас, мы имеем страсть не туда, куда надо. Но всех нас Бог создал и вложил эту страсть на что-то доброе. Это как я. Когда я был, еще не пришел к Богу, еще не покаялся, да? Я жил в миру. Я не знал, куда девать свою энергию. Кто-то читал мою книгу Аллаху, да? Ой-ой-ой, я такое вытворял, что Боже помилуй. И дискотека, и женщины. В своем 19 лет у меня уже было 16 женщин. Я ходил по дискотекам. Не бывает субботы, чтобы я не ходил по дискотекам. Данс, брейк-данс, робот. Всякие. Потому что ревность была энергия. Я чувствовал энергию, молодость, энергия. Я думал, надо красоваться, надо встречаться с девушками, надо спать, надо ерунду. Вот. Пустая голова была. Но я чувствовал ревность. Так и есть сейчас. Все чувствуют ревность определенную. Нам всем Бог дал ревность. Но мы часто не на то используем его. Нам Бог даст страсть. Но слушайте сюда. Два человека, подойдите ко мне. Допустим, если у тебя есть страсть на что-то, да? На то, чтобы баскетбол играть, ты такой высокий. Допустим, Бог тебе даст, страсть. И страсть живет в каждом из нас. И ты говоришь, я же такой высокий, у меня получается. Значит, баскетбол, Бог мне, чтобы зарабатывать деньги. Да, может быть, тебе Бог дал страсть на баскетбол. Но это имеет силу. И сила эта должна быть связана с тем, что написано в Библии. Она должна быть связана с чем? С умножением царства его. Значит, играй свой баскетбол, но играй так, чтобы она прославила Бога. Играй свой баскетбол, но играй его так, чтобы оно содействовало и способствовало умножению мира Бога, чтобы мир на земле умножался. Понимаете меня, да? И у тебя есть баскетбол. Играй твой баскетбол так, чтобы через это известие, через известность свою, через твои деньги, через твои какие-то, популярность, чтобы это все содействовало и утвердило суд. Справедливость среди людей. Играть свой баскетбол так, чтобы люди захотели жить больше в мире. Чтобы люди захотели больше любить друг друга. Чтобы люди захотели больше делать добро. Чтобы через твою страсть, чтобы у тебя была четкая программа. А какая? Чтобы царство Божие, ценность этого царства, справедливость, мир, добра, суд, мир Божий, все, что положительное, все, что люди хотят и мечтают иметь, чтобы через твои деятельности, чтобы твоя деятельность, твоя страсть способствовала добро. Допустим, у тебя есть страсть зарабатывать деньги, бизнес. Что толку, если ты будешь зарабатывать деньги? И у тебя не будет страсть на что направлять эти деньги, или зачем ты этим бизнесом занимаешься. Хорошо, ты обнаружишь однажды, что я уже все деньги заработал,
Теперь что дальше? Что дальше? Что дальше? Значит, у меня уже деньги. Давай я буду покупать покруче машин, покруче домов, покруче что-то там. Яхты. Или буду острова покупать. Или буду набирать проституток, женщин. И что еще люди делают? Короче, всякие глупости творят. Безумие вытворяют. И этим самым твоя семья разваливается, дети теряются, наркотики, алкоголь, будем гулять, потому что нету сил. Эта страсть не способствует Божьей программе, не способствует Божьим ценностям. Эта страсть не приводит к тому, к умножению праведности Божьей. Эта страсть не способствует умножению мира Бога на земле. Эта страсть ты не направляешь на то, чтобы умножать. Но о чем речь тут? Человек заработал деньги или не заработал, куда он собрал, Бог с ним. И теперь некуда деваться. И что он делает? Надо чем-то заниматься. Искусство какой-то, кинотеатр или какой-то музей. И пускай будем это использовать, чтобы извращение начинает приходить. Извращение разные. Извращение личное, собственное уже не хватает. Теперь извращение национальное, народное. Все, мы будем всю страну крутить и как хотим. Мы будем его мысли извращать. Мы будем уже показывать по телевизору, как хотят. Это не хватает. Теперь мы будем демонстративно, будем душить этого народа. Потому что если ты не будешь управлять твоей страстью, своей ревностью, и эту ревность не будешь использовать на дело Божье, дьявол найдет тебя программу. Забейте меня, и обратите внимание на то, что я говорю сейчас. Если ты не поставишь перед собой программу, только Божью программу, ты не поставишь перед собой жесткие рамки, что я буду только эти деньги мои использовать на дело Божье, на то, чтобы продвигать Царство Божье вперед. Если ты это не сделаешь четко, дьявол потом найдет себя занятие. Дьявол потом тебе даст такие программы, что ты будешь это делать с ревностью. А это ревность, кто тебе ее дал? Бог дал тебе эту ревность. И теперь эту ревность ты будешь его использовать на добро, а на зло, на разрушение. И ты не будешь контролировать это, ты не сможешь контролировать. Почему? Потому что ты не под власть, ты сам не можешь. Дьявол тебя будет контролировать, как пульт управления. Почему зло умножается? И почему именно люди и зарабатывают деньги, чтобы размножать зло? Потому что это они не хотят. Они уже не контролируют, они уже не знают, что они делают. Это как я, или как вы тоже. Посмотрите, когда вы были в миру. Когда я был в миру, тоже. Я не контролировал. Я даже хотел перестать ходить в этих дискотеках, грешить, блудить. Но я не мог. Что-то контролировал мною. Что-то меня вел. Потому что написано Ефесянам 2 глава, что люди, которые не покоренны Богу, что есть сила, князь под небесным, который управляет людьми. Это как ремонт, как это путь, как это управление, как мы называем его. Дистанционное управление, путь дистанционного управления. Это есть сила, демонические силы под небом, которые используют путь дистанционного управления и управляют людьми, мыслями. И он сам не хочет блудить, не хочет эти казино, он не может, он не может. Он идет и все. Потому что ревность должна быть направлена на дело Божье. Если она не направляется на дело Божье, дьявол дает ему программу, что он будет исполнять этой ревностью. Теперь понятно или нет? Теперь мой вопрос к вам: на что ты направляешь твою ревность? Вот, если у тебя нет определения, на что ты нету четкое задание своей страсти. Знаете, дьявол так и доведет, и Бог позволит, чтобы дьявол вас довел до такой ручки,
что через проблем теперь вы будете понять, что, может быть, этим надо заниматься. И теперь у него общественная организация, да? Да. Как называется? Называется организация «Любовь против гомосексуализма». И сейчас еще молодежь нашей церкви тоже готовится регистрировать еще одну организацию, которая будет работать в защиту общественной морали. То есть, уже как бы лидеров готовы. Но у тебя серьезные противники. Если такие Элтон и Джон Элтон, Пинчук, они уже популяризируют такую толерантность, то нам надо активизировать наши борьбы. Нам надо активизировать наши сражения. То есть страсть она есть у нас. Это как однажды я пришел в церковь, и я вижу мужчины, такие, как я, в галстуке такой, сидит. Я говорю, чего ты сидишь? Надо славить Бога. А он говорит, я этого не понимаю. Он говорит, я такой вообще-то спокойный по жизни. Я не люблю, когда танцую, когда хлопаю в церкви, когда поднимаю руку. Я вообще-то спокойный. Я говорю, у тебя жена есть? Он говорит, жена есть. Наверное, еще и любовница есть. Я говорю, когда ты с женой в постели, ты спокойный, да? Потому что твоя страсть не туда направляет. Ты думаешь, на секс надо направлять, а у Бога, Бог тебе отдал эту страсть, ты его на ночью, на кровати используешь. Надо сначала эту страсть на Бога, полюбить Бога любовью. Такой же страстью, как ты ночью в постели. Это же страсть, потому что мы привыкли направлять страсть. То, что Бог дал нам, ревность, не на то. А мы стесняемся Богу, а Он тебя создал, дал эту страсть ради себя. Чтобы ты его потратил на него, а ты на себя. И попался. Поэтому мы и попадаемся. Поэтому неприятности появляются. Некоторые жены в церкви, я не могу, скромный. А приходят домой, бьют детей, кричат на детей, на мужей кричат. Вот страсть разбудилась, проснулась. Не только не в том направлении, не на тот адрес. Но эту страсть и ревность Бог дает нам на добрые дела. Там в этом местописании написано, где-то там, в этом конспекте, Титу, 2 глава. Так и написано, что который дал себя за нас. Слушайте внимательно. Бог дал себя за нас. Ради чего? Чтобы избавить нас. Вы видите? От всякого беззакония и очистить нас для себя особенным ревностным народом, добрым делам. Народ ревностным добрым делам. Народ ревностным добрым делам. Он дал себя за нас. Он свою жизнь пожертвовал на кресте. Чтобы он получил взамен Сандея, который будет ревностный для него. Ревностный для его программы. Ревностный для добра. Для справедливости. Для мира. Ревность. Чтобы я мою ревность мог использовать на его программу. Он ради этого дал себя за меня. Чтобы очистить меня. Подготовить меня особенным народом. Чтобы был я ревностным добрым делам. Ревностным добрым делам. Ревностным добрым делам. Ревностный народ добрым делам. На что твоя ревность направляется? Чему твоя ревность? На что ты его тратишь? Однажды, ребята, мы станем перед Богом. И Бог спросит, я тебе дал энергию, я тебе дал страсть, я тебе дал ум, я тебе дал образование. Ты думаешь, что это у всех есть? Я тебе дал талант. Ты думаешь, что это всем дано то, что я тебе дал? И однажды, ребята, мы станем перед Богом, и Бог скажет все. Суд, день суда. Страшный суд. На что ты израсходовал? На что ты потратил энергию, страсть, талант, потенциал, который я в тебя вложил? На что ты его потратил?
Поэтому молодец этой девушке. Почему я дал ей разрешение делать объявление? Она стала миллионеркой 22 года. И она говорит: пастор, я буду поднимать других молодежь. Пускай будет много миллионеров на добрые дела. Потому что если она не пойдет это делать, она скажет: я же имею деньги, 22 года, и станет такой душевкой, как все украинка по всей земле, которые гуляют и указывают руку на пальцы на Украину, как поставщица проституток по земле, потому что не туда ревность народа направляет. Вместо того, чтобы мы стали житницей здравости, духовности, праведности, чистоты, порядка, мы стали житницей всяких отвратительных вещей. Издевательство над народом. Поэтому нам надо поднимать альтернатив в этой стране. Новый генофон. Молодежь, которые будут стоять. Где мисс Украины? Уже уехала. Молодежь. Я так горжусь ей. Она такой фурор провела в Америку. Что я девушка, я девственница, я не гуляю, у меня нет бойфренд, нет girlfriend тем более. И я мисс Украины. И я хожу в эту церковь. И я хочу другой морал принести в общество. И она навязывает новый морал нашей стране. И Америку, и всем говорит: не стесняйся. Вот такой украинцы мы хотим видеть. Вы знаете, что американцы говорят? Я по интернету считаю, американцы говорят: нам бы такой человек. Что она будет примером для нашей молодежи. Вот нам нужен такой граждан Америки. Пускай она сюда переедет. Пускай она будет эталоном для нашей молодежи. Пока американцы хотят ей дать гражданство, ее туда американцы умные. Что-то хорошо, они тебя заманивают. Заманивают. И ей уже об этом уже пишут в интернет. Надо, чтобы она сюда переехала жить. Потому что порядок, чистота, чистая девушка. Она еще и мисс. Хожу в церковь. И не гуляет, и не встречается. Девственница. И заявляет об этом. Вот что нам надо. Ревность на добрые дела, не на проституцию. На что твоя ревность? Есть определение, твоя ревность или нет? Вот скажи мне. Вот это как наша мамушка здесь. Она народила 5 детей своих. Но она не остановилась на это и не говорила: я народила 5 детей, что мне надо воспитывать и умирать, и ждать смерти. Так же некоторые родители так делают. На что вы живете? А я живу для детей. А сколько у вас? 2 детей. Я живу для семьи. Народила 2 детей, или 5, или 6, не важно сколько. И уже все, ждать смерть. Уже все, смерть уже ждать. Народила детей, значит, выполнить программу жизненную. Теперь надо умереть. Но она не такая. Народила 5 детей. И начала, воспитывала детей своих, стала взрослой. И теперь будущие другие поднимать такие богобоязненные семьи. И последнее, что они сделали, не просто это, просто по душе. Ее ученики написали и издали книгу «Учебник для родителей». Прикиньте, я никогда такой учебник не видел. Для родителей. Учебник, не книга, учебник для родителей. Разве это не долгожданное дело? Очень долгожданное. И теперь ее успехом, ее ревность рожать детей, теперь уже не надо рожать больше, она уже поднимает духовных детей, которые уже учат, как рожать и как заботиться, как быть родителем. Нас учат стать инженерами, врачом, юристом, но никто нас не учит стать родителем, или стать мужем, или стать женой. Вот она начала решать этот вопрос. Ревность, который идет в правильное направление.
Вы же группы сейчас проводите, да? Может быть, телефон какой-то? Или нельзя? Можно. Мы 10 числа проводим экстренный набор подготовки лидеров для обучения курса родителей. Телефон 33 11 063. 33 11 063. Марина, Костя, запишите, если кто-то хочет пройти это обучение. И еще мы готовим учебник супружеских отношений. Мы не стоим на месте, пастор, мы движемся. Учебник для супружеских отношений. Разве это не здорово? Вот что такое ревность, здоровая ревность. И куда нужно направлять ревность. Телефон неправильный, наверное, да, далее? Неправильный. Я же думаю, видите? Телефон 33 11 053. 33 11 053. Как? Марина и Костя. Вот что такое ревность. Давайте я вам помогу. Вот что такое ревность на добрые дела. Бог отдал свою жизнь за нас. Спасибо, ребята. Иисус отдал свою жизнь за нас, чтобы вот такие ревности у нас были. Спасать от алкоголиков, от кого? Гомосексуалистов. Ревность, чтобы детей спасать, чтобы они не были беспризорными детьми. Представьте себе Украина. В центре Европы у нас 200 тысяч детей беспризорными. Что за позор? Но благодаря таким людям это все заканчивается. Ревность, направление. Посмотрите на него, Юра Киевский, иди сюда. Вот Юрий Киевский в миру тоже нагулялся. Потому что ревность у него была. Спортсмен, накачан, чемпион. Но и когда сила, я же сильный, куда его деть? Создал свою группировку. Вывозили мафию свою создал. Вывозят людей на улицу, в лес, выбивать деньги у них. И слава Богу, что он со мной не встретился в мире, он бы меня уже шею выкрутил. Но нагулялся до тюрьмы. И мы туда его достали в тюрьме. И это ревность его, который дьявол направлял на разрушение. Теперь что он делает? Он стал лидером тюремного служения. Теперь у него 2000 учеников, студентов в тюрьмах, которые в заключении. 2000! Вы знаете, что такое 2000? В свободе мы не можем собрать 1000. Даже 200, попробуй собрать 200 человек на улице. 2000 студентов, которые в библейскую школу ходят. Потому что он всегда главарем был. Он всегда бандитом, он всегда был главой мафии. И теперь это же ревность. Бог же хотел его на добро. Но потому что он не служил Богу, он Бога не знал. Дьявол это дело по-своему направил. А теперь, когда он уже пришел к Богу, вот на что надо направлять ревность. И теперь на спасение, на созидание, что Бог сказал, на умножение царства его, на умножение суда его, на умножение правды его. И ты хочешь еще создать одну школу, чтобы воспитывать больше капелланов, пасторей на тюрьме. Я слышал, кто-то мне говорит, что когда-то начинается школа. 14 марта. Вот, как туда попасть? Да? Телефон есть? На школу... Как там? Институт социального пасторства и капелланства. Значит, телефон 228 47 90. Это мой телефон. Кто позвонит, я дам телефон информационного отдела. Сколько тюрем? Во скольких тюрьмах? 35. И теперь государство не могло его изменить. Государство не знало, как его, что с ним делать. И теперь он пользу приносит государству, благодаря церкви. Благодаря ревность, которая направлена на правильное русло. Вы понимаете меня, нет? Благодаря ревности, которая правильно направлена. То есть, теперь государство, которое хотело его, он бы гнил в тюрьме. И он бы еще больше убийств таких. Он за убийство. Сколько человек? 4 человек, да?
человек, который жил на разрушении, благодаря тому, что никому была дата определения его страсти. Никому ему помочь, дать определение страсти. Дьявол дает такое определение. Теперь Бог восстанавливает. Где твоя страсть? Если ты не найдешь страсть сам, на что ты хочешь развивать твой бизнес? Может быть, на то, чтобы спасать больше детей. Может быть, чтобы остановить наркоманию, алкоголизм. Может быть, чтобы больше таких церквей умножалось. Может быть, миссионерство будет спонсировать. Может быть, вот наш президент, наш гимнатство, да, Джон, он даже не в Киеве живет. Но он попал в церковь однажды, он говорит: пастор, я хочу тебя каждый месяц давать определенную сумму, $1000. Я говорю: на что? Он говорит: ты посмотри, какие хорошие дела есть. Вот зачем? Если ты занимаешься бизнесом, ты не будешь иметь определение, куда ты будешь направлять эти деньги, или на что, какое избавление будет оно осуществлять, или какую программу оно будет выполнять. То есть все, ты попал в тюрьму. Дьявол просто начнет это использовать на свою программу. И поэтому он правильно эти деньги начал направлять на то, чтобы детей, вот эти с улицы, и строить им детей, и делать детские дома, где они будут Богу служить. Спасибо, дорогой. Иисус говорил: огонь пришел я не свести на землю. Иисус, тот, который за тебя умер. Представьте себе, кто такой Иисус. Смотрите на меня все. Представьте себе, кто такой Иисус. Он не простой человек. Это Спаситель. Мало того, что Спаситель, Он жизнь, Он доказал нам всем свою любовь ко мне и к тебе. Он жизнь положил. И это человек, который жизнь свою положил за меня и за тебя. Иисус, который невинный сам. Он это делает с целью, чтобы себя приобрести ревностный народ добрым делам. И теперь ты скажешь ему: ну, извини, Иисус, хотя ты жизнь отдал твою, но я не мог тебе ничего отдать взамен. А он говорит: но не надо мне ничего отдать, я тебе дал ревность, я же тебе дал какую-то способность, на что ты его истратил. И ты начнешь говорить: ну извини, я не понял, я ни на что не назад, на себя затратил. Он скажет: иди в ад, темницу, где будет срежение зубов, ты недостоин попасть в рай. Недостоин. Он говорит: я же здесь говорил, я огонь принес на землю, пришел низвести на землю. Как желал бы, чтобы вы мне помогли этот огонь разнести по-быстрому. Как желал бы, как жду, чтобы вы мне помогли этот огонь умножить по земле. Огонь праведности, огонь чистоты, огонь правды, огонь благодати. Как желал бы, чтобы вы мне помогли этот огонь разнести. Иисус сокрушается и как бы с сожалением эту фразу говорит: как желал бы, это мое желание. Исполните мое желание, ребята. Может быть, нормально у тебя страсть, но используй на что-то созидательное. Может быть, у тебя страсть на немногое. Может быть, только молиться, но молись. Может быть, только евангелизировать, но это занимайся этим делом. Может быть, зарабатывай и направь его на что-то. Может, на политику. Но вот эта страсть, оно тебе уже дано. И за него надо будет отвечать. Может, музыку писать. Может быть, стихи писать. Может быть, не знаю, книгу писать. Иисус говорит: я принес этот огонь. И как желал бы, чтобы оно уже возгорелся. Как желал бы, кто мне поможет. Об этом псалме говорят: народ твой будет готов в день силы твоей. Готов ли мы в день силы его? Он принес огонь силы его. Но готов ли народ, который эту силу возьмет и разнесет по всей земле, чтобы прекратили всякое беззаконие? Как желал бы Иисус мучится, сокрушается, как желал бы, кто мне поможет, как желал бы.
какое направление ты желал бы эту его славу, эту его огонь, эту его силу принести? Какое бы направление ты бы хотел, чтобы прекратились? Представьте себе, что пастора Sunday бы не было. Представьте себе, что я бы не приехал сюда. Или я бы приехал, работал себе бы на работе, на журналистом, на телевидении, я бы не нашел. Если бы у меня не была такая ревность. Представьте себе, что не было бы этой церкви здесь. Где бы вы были? Вот так же кто-то, кого-то не будет. Из-за того, что вы не начинаете что-то делать. Вот сестра, как зовут? Вот, улыбайся мне, стань. Но только бегом, я не люблю, когда медленно. Как Лена, да? Ирина, вот Ирина, такую проблему, я никогда его не слышал. И приходит ко мне и говорит, я хочу начинать служение для булимии или что-то. И нашла таких, так и нашла людей таких. Я думаю, что? Я говорю, никто не придет. Таких же людей нет. Она говорит, нет, я говорю, найди. А потом рядом с ней она выступает стан. И говорит, а я такая, которая пришла, и она мне помогла. И вчера на библейской школе Иисус Навин, я еще одну вижу, я тоже страдала с булимией. Или что-то, они кушают неправильно. И говорит, мне тоже помогли. Я говорю, слушай, оказывается, что страсть у каждого есть свое, какое-то направление, может быть, которое никто еще не слышал. Может быть, вообще никто не знает об этом. Но у всех есть какой-то болевые точки. И эти болевые точки, они должны решать проблемы какие-то. Вы понимаете меня, да? Они должны решать проблемы. Они должны принести избавление и освобождение. Спасибо, Ирина. Как страсть работает? Вы слышите меня? Как страсть работает? Я вам покажу, как работает. В этом местописании, в Псалме 131, мы видим на примере Давида, как страсть работает. 131, это по-русски Библия. 3 стиха по 5. Так и говорится. Не войду в шатер мой, не зайду в дом мой. Это то, что пишет. Я не войду в шатер дома моего. Он говорит, я не пойду себя домой. Не зайду на ложе, не пойду в постель мой. И не дам сна очам моим. И веждам моим дреманием не дам. Доколе не найду места Господу, жилища сыну Якову. То есть это у него ревность была такая. Построить дом для Господа. Это была его ревность. Вот каждый имеет свою какая-то ревность. Бог дает желание, чтобы направить свою ревность на какое-то желание. Это было вот то желание, что Бог ему дал, построить дом. И вы знаете, у него была такая ревность, что он говорит, я вообще не буду спать по ночам. Чем он занимался по ночам? Наверное, молился Богу, чтобы Бог ему помог. Или собирал, или ходил на работу, собирал деньги. Или рисунки рисовал, проекты архитектурные. Или чем он занимался ночам? Вот он настолько переживал, чтобы то задание и то желание, что Бог ему дал на сердце, чтобы действительно это, вот ревность. Когда ты не можешь спать по ночам. А некоторые из нас на ночные молитвы даже не могут ходить. Многие из нас, потому что нету ревности. Проблема. Нету ревности. Потому что ты не знаешь, зачем ходить на ночную молитву. Не на что молиться. Нету ревности. А ревность тебя не дает покой. Да не хочется спать вообще. Когда ревность, не хочется спать. Тем более, когда еще другие люди собираются на ночные молитвы. Тем более, когда и другие есть. Это легко. А тут ревность, когда ты сам даже не можешь спать. Вы знаете, когда Бог мне начал ложить на сердце начинать служение, я спал только 3 ночи у себя дома. Без молитвы. Один. Я 2 раза между понедельником и пятницу устраивал ночные молитвы. Сам себе. Потому что ревность это мне не давала покой. Я должен видеть успех. Я должен видеть торжество Божьей правды. Я должен видеть, чтобы церковь народилась. Я должен видеть, что Бог должен делать что-то великолепное, грандиозное. Я должен видеть славу Его. О, Господи, я не мог спать. Я измучил себя. Я уже рассказывал, что я ведро ставил. Холодный
это самое, зимой, и ногу свою туда сунул, чтобы я не спал по ночам. Ревность, что она делает. Вот ревность у Давида, он не мог спать, он проводил эти ночи. Что ты делаешь? Некоторые из вас, вы убегаете с работы. Вы не можете работать лишний час, лишние 2 часа, потому что нет ревности. Но человек, у кого ревность, он не считает, сколько часов он работает. Он работает и 10 часов, и 20 часов, сколько надо. Это, вы знаете, жена нашего мэра, Алина Степановна, она как-то мне говорит, я не понимаю, как люди работают 8 часов. Я не могу работать 8 часов. Я работаю сколько надо. 18 часов, 15 часов. Она говорит, вот так мы и заработали наши деньги. Потому что есть ревность на что-то. Ребята, многие из вас, вы уже похоронили свою ревность. Разбудись, пробудись, оживись. Надо иметь ревность на что-то. И надо себя побуждать, и побудить, и толкать постоянно на что-то доброе. Он отдал свою жизнь за нас, чтобы он мог приобрести себя народ ревностный народ на доброе дело. Народ ревностный на доброе дело. Народ ревностный на доброе дело. Ревностный народ, он умер, чтобы тебя приобрести, чтобы ты стал ревностным для него. Вот Давид был таким ревностным, что нам с вами завидовать надо ему. Ревностный народ. О, Боже мой, подними такой народ в Украине. Если поднимется сегодня ревностный народ, наркомания прекратится. Потому что этот ревностный народ найдет силы. Не будет спать, не будет отдыхать, но он найдет способы, он сделает исследования, он пойдет работать, он будет строить реп-центры, и эта вещь остановится в нашем обществе. Если найдется ревностный народ, ребята, бедность прекратится, потому что поднимутся люди, которые будут иметь ревность, чтобы остановить эту нищету, чтобы поднимать людей, которые низко стоят, которые начнут бизнесы для людей бедных, которые начнут делать какие-то проекты, которые уничтожат эту нищету в обществе. Если найдется только ревностный народ на Божье дело. Но ради этой цели он отдал жизнь свою, чтобы мы стали таким народом ревностным. Причем на что? На добрые дела. На что? На добрые дела. Какое твое доброе дело? Дай мне определение. Однажды Бог спросит у тебя, покажи добрые дела, на которые ты проявляешь ревность. Где добрые дела, которые ты делаешь? Покажи мне. Если вы сейчас мне не можете показать, тем более Богу. Что вы ему скажете? Когда он спросит тебя, я за тебя жизнь отдал, я за тебя кровь пролил, и я просил тебя только одно. Ту ревность, что я тебе дал, тот талант, ту способность. Используй, пожалуйста, на какое-то доброе дело. Но не только для себя живи, не только для своей семьи и детей, но найди какое-то доброе дело, чтобы какое-то добро дело для человечества. Но будь ревностным для чему-то. И поэтому Бог и будет судить таких людей, которые получили спасение, получили благодать, получили оправдание, получили прощение грехов. И при этом сами ни на что добро не тратят это все благодать. Нету прощения таким людям. Ревность Господа Саваофа. Ревность Господа Саваофа. Ревность Господа Саваофа заделает это. Ревность Господа Саваофа. Кто-нибудь подними свои руки и скажет: Господь, возбуди твою ревность во мне. Я прошу, Боже, оживи эту ревность заново.
Оживи еще раз твою ревность в моей душе, мои эмоции, мои чувства. Оживи твою ревность во мне, Боже. Оживи твою ревность. Оживи твою ревность. Оживи твою ревность во мне. Я не хочу просто так жить. Просто так жить. Затрачивать жизнь ни на что. Я хочу иметь ревность на добрые дела. Дай мне премия. Дай мне ревность на что-то конкретное. На что-то доброе. Дай мне твою ревность на добрые дела. На добрые дела. Хочу что-то доброе оставить после себя. Человечество. Хочу что-то доброе сделать своей жизнью каждый день. Смотрите на Иисуса. Иисус говорит, у меня есть пища, о которой вы не знаете. У него была ревность. Его просили, давай пойдем покушаем. Ты же еще не обедал, ты же еще не кушал. Он берет пост. 40 дней не кушал. Почему? Я говорю, почему ты не кушаешь? Он говорит, у меня есть ревность. У меня есть ревность. Мне не до еды. Мне не до еды. Мне надо что-то изменить. Мне надо изменить жизнь к лучшему. Мне надо спасать человечество. Мне не до еды. Могу от этой еды отказаться. Могу от этого сна отказаться. Могу еще от чего-то отказаться. Но только чтобы я мог принести добро людям. Давайте преклоним нашу голову, попросим Бога. Господь, разбуди во мне ревность. Разбуди во мне ревность. Разбуди во мне ревность. Разбуди во мне ревность. И дай мне на что ты мне даешь эту ревность, Господь. На доброе дело какое-то. Чтобы изменить Украину, мир. Чтобы написать новую биографию этой страны.